Дорогие наши ребята и уважаемые родители, сегодня вашему вниманию я представляю послушать песню про доброго сказочного жука, который жил когда-то в стране сказок Шарля Перро. Вы все наверняка знаете эту сказку о доброй, замечательной девочке Золушке. Наверное, вы подумаете, но при чем здесь жук? А ведь именно он, добрый жук, помог поднять всем настроение на балу у короля. А после прослушивания этой песенки про доброго жука, посмотрите, пожалуйста, сказку «Золушка». Приятного вам прослушивания, здоровья и до новых встреч! Встаньте, дети, встаньте в круг, встаньте в круг, встаньте в круг. Жил на свете добрый жук, старый общий друг. Никогда он не ворчал, не кричал, не пищал, громко крыльями трещал, строго ссоры запрещал. Встаньте, дети, встаньте в круг, встаньте в круг, встаньте в круг. Ты мой друг, и я твой друг, старый верный друг. Полюбили мы жука, старика, добряка, очень уж душа легка, у него весельчака. Встаньте, дети, встаньте в круг, встаньте в круг, встаньте в круг. Ты мой друг, и я твой друг, старый верный друг.